Макалы, вы смотрите мое видео. Итак, подпишитесь, поставьте лайк под это видео, хоть вы еще и не посмотрели его. Но давайте тогда начнем. Сегодня я решила украсить кое-какими вещи. То есть вот тут вы видите вот такие полосочки, и вот под ними вот такая штука. Сливки и сметанка. То есть вот такая вещь. И тут такие 4 вешалки. Мне кажется, очень клевая стильная вещь. И я ее сюда засовываю и могу повесить что угодно. Я туда вешала ножницы, но теперь уже Новый год настал. Я решила сделать такую штучку. Я ее потом подарю моим родным. То есть их можно повесить на камин, на что-нибудь еще. Потому что у моих родных есть камин. И мне кажется, будет прикольно, если они повесят это. Как их сделать, я вам не смогу показать, потому что у меня такого нет видео. То есть я его не снимала. Туда можно положить сертификат, маленькие карты, можно положить туда конфеты. Вот все это место занимает конфеты или карты. Так что давайте начнем их вешать. У меня их очень много. То есть 4 вот крючка. Значит, 4 у меня будет тапочка. Я их сама все рисовала, придумывала стиль, подбирала ленточку степлером. Все это я степлером закрепила. Как вы видите, узор я сама придумала. С Новым годом 2017 петух. Повесим его сюда. Дальше. У меня есть такой простой. И сзади с Новым годом 2017 год петух от Лейсан. Мне кажется, очень прикольно. Стильно. Потом у нас идет вот такой валенок. И сзади опять же написано с Новым годом, так далее, так далее. Тут немножечко другой узор, тут такой. Там вот с полосочками еще, но мне нравится больше такой. Типа из кристалликов состоит. Это все я как раз таки почти как поэтапно готовила. Сначала красный я сам делала. Потом идет вот такой валенок, очень интересный. Типа это ветер, морозы или снежинки. С Новым годом 2017 год. Петух, сокращенно мне. И снежинки. Мне кажется, это очень подойдет к моему новогоднему стилю. Мне кажется, они очень мило висят, очень прикольно. Давайте я покажу вам. Вот, как они мило висят, мне кажется. Вот так давайте. Очень прикольно, мне кажется, по-новогоднему, стильно. И что еще нужно? Мне кажется, уже и так очень красиво получилось. И когда я все это создавала, это было очень интересно. Такие клевые носочки очень легко сделать. И благодаря степлеру, конечно же. Кстати, посмотрите мое видео, что я купила в Модисе, потому что я купила такую булочку. Это типа сыр, колбаска или ветчина, я не знаю. Точно напишите, как вы думаете. Пахнет очень странно. И лист зеленый как раз таки. Такая поджаристая булочка, я ее завтра в школу возьму. Она очень прикольная. И это тоже в Модисе, вообще некачественная. Видите, что с ней случилось? Вот этот конец вообще вступился. Еще вот это я купила в Фикс Прайсе. Она пахнет ванилью. Ванильный шоколад. Ванилью пахнет, значит. Это из Кореи. А купила я в Читай-городе. Было написано, что из Кореи. Ну, вот такие дела. Мне кажется, очень прикольные вещи. Я вам могу снять такие видео. И вообще они у меня существуют. Их очень достаточно много. Достаточно нужно. Сколько нужно, столько и делаю. То есть на мое усмотрение. Так что вот так. Я хотела показать вам стиль моих новогодних рождественских клевых вещей. Надеюсь, что получилось у меня. И я надеюсь, что вам тоже понравилось. Поставьте лайк, подпишитесь, нажмите на колокольчик, чтобы вам приходили мои уведомления.